переход на новое оружие. Сегодня это модифицированная М-16, которая сейчас называется М-4. М-4, С-16, с Калашником сравнивать нельзя. Принцип изготовления был разный. Да? То есть Калашникова идея была дешево, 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 побольше, побольше, побольше. М-16 создавалось на принципе качества. Когда у меня в руках находится М-4, сегодня я стреляю обычными патронами от Калашникова которые еще находятся на складе. Когда они заканчиваются, я перехожу на стандарт НАТО. Ну и, естественно, что если я кооперируюсь в НАТО, ну, там нету патронов Калашникова. Поэтому, в принципе, производство, наверное, будет одинаково по себестоимости. Что бы ни делать. Пусть оно новое. С точки зрения качества армии, естественно, что М-16 это то направление, куда пошли все чтобы начать производство, это достаточно быстро, оно уже, мы просто берем наше производство и переносим, да? то есть, ну, делаем его копию этого производства и просто его переносим, то есть здесь будут наши люди это не только программа подготовки ну, инженеров или сборщиков, да? это программа еще обучения безопасности, причем обучение это той же вооруженных сил Украины, тех же пограничников, это, National Guard. это обучение, как правильно стрелять с этого оружия, то есть будут приезжать ну, наши специалисты которые именно, когда они служили, именно этим и занимались, и передавать свой опыт, знания.